В квартире Марии Ивановны не было света и связи. Тишину разрывал лишь скрип, тихий и едва уловимый. Он доносился из стены за холодильником. Мария Ивановна списала это на старый дом, который всегда оседал по ночам. Но он становился громче, настойчивее, словно что-то пыталось выбраться наружу. Она стучала по стене костяшками пальцев. Скрип на мгновение затихал, а затем возобновлялся с новой силой, словно в ответ на ее стук. Вскоре к скрипу добавился шепот. Он был таким тихим, что слова невозможно было разобрать. Просто поток сиплого, шипящего звука, струящийся из той же щели у плинтуса. Он был полон такой немой, без причины ненависти, что у старушки перехватило дыхание. Она затыкала уши, напевала старые песни, но шепот просачивался сквозь пальцы и прямо в мозг. Она поняла, что это не дом шумит. Это кто-то пытается выбраться. В одну из ночей в дверь постучала соседская девочка Катя, испуганная и бледная. «У меня под кроватью кто-то шепчет», — пролепетала она. Мария Ивановна, плача от облегчения, впустила ее. Но когда она подала девочке чай, та улыбнулась странной, неестественной улыбкой. «Я не пью чай. Голос ее стал плоским и безжизненным. Я пришла, потому что он попросил. Тот, кто в стене. Ему нужны глаза, чтобы увидеть этот мир, и рот, чтобы в нем говорить». В этот миг со стены посыпалась штукатурка. Холодные руки девочки впились в запястье старушки, а из темноты за обоями на нее смотрело нечто бесформенное и голодное. И тишина в квартире снова воцарилась. Но теперь она была сытой.